и настроение, конечно же, на уровне. Так, поздравляем всех работников Павлодарского нефтехимического завода с 30-летием национальным Артем. Привет, Песков, поздравляем сына, поехал на Буаку с 30-летием, желаем здоровья, любви и удачи. Папа, мама, братишка, пожалуйста, песня в исполнении Цоя. Ну, просто обязательно будет. Привет, Авторадио, с днем рождения, любимую подругу Татьяну из города Тимиртау. Так, а вот кто написал, к сожалению, не знаю. Так, провожаем дочь Жанет на учебу в Голландию, в Гагу. Да, желаем ей здоровья и счастливого пути. Пап, мама, канат из Коксичка. Я даже представляю, какие сейчас эмоции в этой семейке. Но, во всяком случае, действительно, удачного вам пути. Что у вас, Жан? Салем, Казахстан, салем, а также разные мелочи, как для ремонта, так и для дома. И все в одном месте. Нет? Не знакомо? Тогда записывай. Северное кольцо, торговый дом «Отель 2». 10 августа открывается первый гипермаркет сантехники «Хабс». Там выбор есть всегда. Цены доступны, бесплатная доставка, а также призы и сюрпризы для всех. И доставка. Гипермаркет сантехники «Хабс». Выбор есть всегда. Что бы ты ни стал,